Большая вода пришла на юго-запад США. В штате Аризона из-за проливных дождей из берегов вышли несколько рек. Во всем регионе выпало сразу несколько месячных норм осадков. На этих кадрах видно, как целые дома буквально плывут в грязевом потоке. Вместе с дождями на штат обрушились и сильные ветра, которые валили деревья и переворачивали машины. Основные трассы Аризоны сейчас перекрыты. Спасатели приводят в порядок инфраструктуру городов и просят местных жителей эвакуироваться в безопасное место. Прогнозы синоптиков неутешительны. По их данным, дожди будут заливать штат до середины следующей недели.